Всем доброе утро. У нас раннее утро. 6 часов уже. Сейчас пьем чай и сегодня пойдем туда прямо. На какой-то дальний кордон, сказали. Черный мыс. Вот на этом баркасе пойдем. Ночевали сегодня в этом прекрасном катере. Народ уже начинается движуха. Чуть только рассветало и все, и уже народ пошел. Пьем чай и едем. Идем на точку Черный мыс. По времени минут 30 ходьбы нам. Вот поменяли блесеночку. У меня борода завязалась. Тычок был сейчас. Опа. Ага. Да, это вообще какой-то этот мелкий, ну. Отпустите его. Его только на живца брать. Иди мамку позови. О, она сразу это выплюнула. Тихо. Что, взяла тоже? Сам вытащишь? И вертушка, да, работает. Короче, идем. А? Да, контент снимаю у нас. Короче, прорубаем окно, как не в Европу только, а на остров, короче, идем. Короче, вот так вот идем. Так что, короче, прошли мы через камыш. Сколько метров там было? Примерно метров 400-500. Под километр даже. Короче, весь намок. Камыш был сырой. От страха.
Едем опять по лесу напрямки. Сел спиной, чтобы не промокнуть. Вот такие вот еще путики у них есть. То есть вот так вот себе натаптывают. Сейчас мы двигаемся в сторону острова. Хотим вылезти на берег, потому что целый день в лодке находимся. Надо маленечко пройтись, посмотреть. Воды здесь, ну, буквально, не знаю, сантиметров 20, если есть, это хорошо. Ну, удивительная техника, блин. Так, мои друзья, наша рыбалка продолжается. И мы, короче, вот заехали вот в такой вот лес. Все, короче, дальше дороги нету. Не будем мы тот остров смотреть, что там на этом острове есть. Любопытство у нас, конечно, зашкалило. Теперь будем выбираться обратно. Движение наше продолжается. Сейчас будем вот такая целина камыша. Ориентироваться будем по солнцу, куда выходить. Берега не видно. Карты нету. Вот Витя сказал, будем ориентироваться по ветру и по солнцу. Надо отдать тебе должное, блядь. Насчет чего? Блядь, я-то в этой ситуации, я-то видел спокойно был, как Но. танк, блядь. Я в этой ситуации уже 1000 раз был. Но кто впервые, сразу ёбаный в рот, что делать будем, блядь, как мы вижу. Молодец, ты не запаниковал, блядь. Да ну, а что, тут еще, блядь, паниковать-то. Ну. Сейчас, короче, вот, будем по этому камышу выходить. Ну, то есть, я думаю, здесь уже маленько нам полегче будет. Витя просил сказать правду, зачем мы ехали на берег. Говори, блин. Пока это останется интригой, да, пускай. В конце я вам скажу, зачем мы ехали на берег. Ну, до берега не доехал. Ты мне так попить и не дал, но я тоже, наверное, попью. Не буду сегодня за руль садиться уже. Продолжаем движение по целине. Ты потом покажешь, как это, что мотор поднимаешь, когда это. Вон такой он, блядь, красавчик. Красавчик 30 лошадиных сил у нас. Да, есть у меня такой друг Валера Мятников. Я думаю, Валер, тебе это интересно было бы здесь поприсутствовать с нами. Вот такая вот большая. Что это, андатра здесь? Ты что? Ну, понятно вон. И вот мы вот проезжали, камера была выключена, мы, наверное, ну сколько, штуки 4, да, видели? Не, ну и как я вот заметил. Все, мои друзья, вышли мы с этого плена. А хотели пройти вон. А, вот он. Вот на остров ты заход. Да все, не надо уже, мы там были. Поедем, съездим. Не надо, хорошно. Ехали уже, блядь. Да, мы уже на острове побывали. Ну. А это другой остров. А смысл туда ехать-то? Ну? Блядь, скажу-ка, я послушаю. А, ну давай, ну. Короче, вот еще один путик есть на остров. Ну, поедем еще на остров съездим, посмотрим остров. Короче, говорит, груженый, 2-3 человека, шмурдяк, скорость 40 километров валит по таким вот болотам. Я считаю, это для такой техники это просто огонь. Ох, нихера тут, блядь. Караси? Тут вот на удочку, говорит, карасей, говорит, раньше, говорит, таскали вообще, говорит, дохерища.
индосером включимся. А, во, уже все, прибыли. Вообще шикардосно. О, остров, тут и дровишки вон есть, и столик. О, нифига себе, малька сколько. Точно карась гоняет. Ух, наконец-то мы прибыли на остров. Остров невезения в океане есть. Ну, как и везде, вот так далеко. И вот видишь, вот кому они кетчуп поставили-то? А, это раньше сюда на машинах, да, приезжали? Да. Вот это вот. Раньше вода была метров 200. Прям туда заезжали на машине. Витя, расскажи про лодку вкратце. Что она себя представляет, что за лодка? Сразу говорю, ребята, вам это не реклама, и даже нет, мы не говорим, где ее делали, сколько она стоит. Просто скажем ее качество. А качество вы сами видели, какие ходовые качества у этой лодки. Сделано из ПМД, полиэтилен низкого давления, толщина 8 мм, длина 5, в развале метр 50, весит где-то примерно 180 килограмм, вот мотор 120. Смотри, Мотор мотор 30 сил, лонг-чин. винт двухлопастевой, да? Нержавейка, 2 лопасти. Скорость где-то у лодки вот в этой загруженности где-то примерно 45-50 км в час по чистой воде. По камышу, блин, с такой скоростью уже как бы не езжу. Ну все равно, блин, едет. Ну, я вам так и говорил, что да, вот 100 ракет идет, видишь, и так. Вот такая лодочка наша. Ну что, у этой лодки минус, у нее нет задней. У мотора, да. Короче, мотор татарский. Да, а только Алгана. Так что, ладно, ребята, мы погнали дальше изучать просторы этого шикарного озера. Поклевки мы вам показали, 2 штуки, это уже нормально. Самое интересное, что мы с этой лодкой сегодня так классно покатались, на катере переночевали, вкусным блюдом накормил. Так, ладно, что, мы разворачиваемся, отчаливаем. Чуть-чуть не забуксовали в трясине. Наш знакомый рядом стоит. К нему должны были приехать китайцы сегодня в гости. Покататься, да, рыбки половить, пожарить. Возможно, он уже с гостями с Китая уже катается. Ну да, точно. Что-то Гаврилович будет? Здоров, Паныч. Ходи, Гаврилович. Нихао. Что, нравится? Нормально? Да, поймали. Здорово. Здравствуйте. Хе? Yeah. Fish Острое блюдо хе, да, будет? Вот я и говорю, это острое будет. А не острый будет, а здесь лук.
Здесь лук. Лук, соль, да, перец. А у вас водка есть? Водка? Да, чистая водка. Нету. Они хотели 100 граммов, не, 50 граммов или 30 граммов сюда. И что это даст? Перемешает, и потом рыба вкусно. Да, вот Я ему сказал, они сказали, это как 行，行，就把这 вышки. 行，可以。 А, 看 как 那是 вышки, 味 какой 比。 запах есть. у нас по-другому делают. Водку пьют, а рыбой закусывают. Так, все, ладно, все, давай. Все, давайте, ребята, хорошего отдыха вам. Спасибо, спасибо. Будете у нас на Колыме, милостью просим. 还有啥？我有点白酒，你有没有白酒？给我点白酒，我做鱼。这话就不了，我放里面去腥味儿。Так, все. Поехали, короче. Отчаливаем к берегу. Игорек, все, давай, спасибо за гостеприимство. Приезжай еще. Да дай бог. Мне уже этот аппарат понравился, такой буду брать себе однозначно. Да? Все, попрощались с братьями китайцами, хотели водки добавить, щуку сырую. Витя опять покажет сейчас короткую дорогу до Моинов. Не может он просто так ехать по большой воде. Надо добираться тропами, ондаторскими тропами. Короче, вот сегодня столько вот машин, столько лодок. Вчера было порядка 20 машин мы считали, ну сегодня, я думаю, здесь порядка 50, наверное, точно. Короче, вот так вот все отрыбачили. Друзья, наша рыбалка закончилась. Все, Виктор прокатил меня, конечно, от души сегодня. Показал самые лучшие места в этом озере. Рыбалка вообще была четкая, вообще классная. Было все. Было... Все ради контента, блядь. Да, было все ради контента. Поставухи ни одной не было. Все было вживую. Особенно мне понравился тут это редколесье. Виде вчера понравилось Чехобилие. Поспали на чудесном катере, вообще здоровско. Так что следующая рыбалка моя будет на Обском водохранилище. Ждем оттуда видео. Там будет по большой воде у нас рыбалка на катере. А здесь у нас было, видите, по камышам, по болотам. Ну, то есть будет совсем противоположная рыбалка. Все, всем до новых встреч.